Только в феврале уникальная акция. Суперхиты по суперцене. Понял, тебе больше доверяют, чем мне. Я говорю, направо. Я? Блядь, красиво. Охуенска. Давай, там тачка едет. Я дела. Придурок ебаный, блядь. Долбоеб. Добавлю в отношении студентов избран меры пресечения в виде подписки о неизвестности. В 2014 году цены на бензин в России могут вырасти до 15% на фоне налогового маневра правительства, сообщает Тартас со ссылкой на еженедельный обзор Санкт-Петербурга. Блядь! Дебил! Налево эти поворачивают. Вообще могли бы пустой конверт кинуть, прикинь? Да запросто. Блядь, нихуя, сзади никто. А откуда он, как это взялось? Хуй его А? знает. Ну вот, твоя... Стой. Вызывай. Чего же он так, обогнешься? Да, сделал домик. Стой, ГАИ вызывай. Мама, телефон дай. На. Отходим. Куда отходим? Отъезжаем нахуй. Вау! Бабах! Бля, я уже видел, что так оно все и будет. Блин. Пиздец. Эх ты! Ну, я сразу писал ладно. Банзирот. Ёб твою мать! Ёб твою мать! Да ёлки-шпалки! Ай-яй-яй-яй-яй! Температура воздуха днем около плюс 24. Дмитрий Белинский, служба информации.
Радио Спорт. Ебать! Ауди, говорит. Ушел, по обочине проскочила, вон он где.